A continuación les compartiré el video de la charla que he dado durante el día de ayer sobre el rol de la Unión Soviética en el final de la Segunda Guerra Mundial. Esta charla se dio en el ámbito de la Universidad Estatal de Kurgan, en Rusia, y con la organización y la invitación, por supuesto, de la Российское общество знаний, la Sociedad Rusa del Conocimiento, a quienes agradezco profundamente que hayan confiado en mí para dar esta disertación. Y bueno, espero que sea de su interés, que les resulte con datos que no son tan conocidos en Occidente, como digo habitualmente. Y nuevamente dar un gran agradecimiento a la Sociedad Rusa Znanie, la cual me ha distinguido, por supuesto, considerándome apto para ser un profesor, un lector de la misma y embajador aquí en Argentina. Así que bueno, muy agradecido por estas distinciones y bueno, sin más, a continuación el video. Muchísimas gracias. Взаимодействие с Российским обществом знания. У нас сегодня представляется уникальная возможность послушать одного из лекторов, международного аналитика. Иван Александрович, мы вам слово предоставим. Иван Александрович Поп – это руководитель управления развития Уральского федерального округа Всероссийского общества знания. Вам слово, представьте нам лектора, и мы с удовольствием будем слушать. Да, добрый день, уважаемые друзья. Во-первых, разрешите поздравить коллектив Шадринского государственного педагогического университета с началом учебного года. Очень знаково, что новый учебный год мы открываем с мероприятием «Общество знания». Это, конечно же, обусловлено тем, что и ректор Артур Русланович, и профессорско-преподавательский состав, и проректор по воспитательной работе и молодежной политике Татьяна Викторовна Сизова очень вовлечены в деятельность Российского общества знания. Мы очень признательны, благодарны. Ну и, конечно, видим, что Шадринский государственный педагогический университет действительно развивается семимильными шагами, особенно в системе молодежной политики и воспитательной работы. Мы знаем, что вы стали первым вузом-победителем среди всех вузов Российской Федерации в сфере воспитания. У вас очень хорошо международная деятельность развивается, в том числе из дружественных стран к вам приезжают обучаться. И все это обусловило тот выбор вашей площадки для того, чтобы наш лектор совместно с нашим переводчиком и тоже лектором Российского общества знания сегодня присутствовали и действительно провели очень важную лекцию для вас, для студенческого сообщества. И разрешите мне представить наших замечательных гостей. Начнем с Кристиана Ламеса. Кристиан наш добрый друг, очень серьезно занимается изучением Российской Федерации, истории нашей страны, является геополитическим аналитиком, фотографом, писателем, автором книги «Отцовство зла. Пособники Гитлера». Кроме того, Кристиан в прошлом году номинировался на премию Российского общества знания в номинации «Зарубежный педагог года» 2023 года. Кроме того, является Кристиан амбассадором в Аргентинской республике Российского общества знания. Для нас очень знаково, что Кристиан в большинстве проектов дает всегда аналитические комментарии, и вы можете следить за деятельностью Кристиана, хотя сейчас Кристиан находится в Буэнос-Айресе и, конечно же, фактически на другой стороне нашей планеты. Я в настоящий момент нахожусь во Владивостоке на Восточном экономическом форуме. И наш еще третий гость – это Виталий Николаевич Пирогов, является атташе, значит, представительства МИД России в городе Екатеринбурге, переводчик, исследователь, свободно владеет испанским языком и, конечно же, является также лектором Российского общества знания, постоянно выступает на наших площадках в студии Российского общества знания. Поэтому, уважаемые друзья, коллеги,
Нам очень важно, что два таких замечательных гостя, лектора Российского общества знания, сегодня дадут лекцию по теме, связанной с ролью Советского Союза в окончании Второй мировой войны. Вы знаете, сегодня дата 3 сентября, окончание Второй мировой войны, когда была завершена победа над милитаристской Японией. И, конечно, мы, как люди, которые сохраняют историческую память, должны помнить о подвиге наших предков в столь знаковом, серьезном событии, историческом событии, которое сыграло огромную роль на развитие не только нашей страны, но и всего мира. Итак, уважаемые друзья, передаю слово Кристиану Ламеси и Виталию Пирогову. Добрый день, да, здравствуйте. Слышно меня тоже? Да, слышно отлично. Да, здравствуйте. Да. Кристиан, ты здесь? Да, sí, estoy aquí. Угу. Да, сначала позвольте тогда, Кристиан, я тоже пару слов скажу. Господа участники сегодняшней встречи, от себя тоже, я от имени представительства, от себя всех в первую очередь поздравляю с учебным годом, с Днем знаний прошедшим. И очень рад, что сегодня удалось вот так вот и удастся так пообщаться напрямую. И будем, я думаю, мы с господином Ламесом будем рады и не только господин Ламес выступить с речью, с презентацией, ну, я думаю, будет какой-то диалог, ответы на вопросы, с удовольствием пообщаемся. Кристиан? Sí, Vitali. ¿Comienzo? Да, начинаем. Empezamos. Хорошо. Bueno, buenas tardes y quiero para empezar disculparme que no hablo en ruso, pero todavía no lo hago lo suficientemente bien como para hacerlo en este idioma. Да, тоже приветствую всех участников встречи. Хотел начать с того, что, к сожалению, я не владею на таком уровне русским языком, чтобы вот так вот по-русски делать презентацию. Quiero agradecer a la Universidad Estatal de Kurgan, quiero agradecer a Российское общество знания por confiar en mí para dar esta charla ante esta distinguida audiencia y por supuesto al señor Iván Pop también por invitarme a esta charla y a vos, Vitali, por traducir mis palabras. Ну и выражаю благодарность университету за возможность такой встречи и Ивану Александровичу Попу за как руководителю управления общества знания за такую возможность. Да, ну и выражаю благодарность представительству МИД. Bueno, ya para comenzar es importante poner de relieve que justamente hoy es el aniversario de la rendición del imperio japonés en la Segunda Guerra Mundial y sobre eso vamos a hablar, por supuesto. Да, и, значит, сегодняшняя беседа, она приурочена к дате 3 сентября, это вот дата окончания Второй мировой войны, накануне 2 сентября была Япония капитулировала, милитаристская Япония капитулировала. Это годовщина этих событий. Para comenzar, creo que es interesante mencionarles que aquí en Occidente, y enfatizo en todo Occidente, la narrativa del final de la guerra mundial contra Japón es muy distinta a la realidad que vamos a ver a continuación. Да, хотел бы рассказать о том, что вот именно как вот здесь на Западе, какой взгляд преобладает на вот эти последний этап Второй мировой войны, на взгляд на победу над Японией. Вот именно вот я нахожусь на Западе, я хочу поделиться. A cualquier persona que se le pregunte en Occidente va a narrar la siguiente cronología brevemente. El lanzamiento de las dos bombas atómicas en Hiroshima y Nagasaki el 6 y el 9 de agosto. Да, значит, кого угодно можно спросить любого человека на Западе про хронологию событий, и любой человек будет отвечать примерно так, что вот 6 августа, 9 августа были сброшены бомбы на Хиросиму и Нагасаки.
A continuación, el mensaje del emperador Hirohito el 15 de agosto, un mensaje radial al pueblo japonés avisando de la decisión de rendir el país. Дальше, значит, сообщение до императора Японии 15 августа о том, что о готовности капитулировать. Y finalmente la rendición formal que conmemoramos hoy. Para Occidente, eso es todo lo que ocurrió. Да, и, собственно, дата капитуляции Японии, значит, 2 сентября. Все, и с точки зрения западного обывателя, если спросишь, это вот именно вот, хронология ограничивается вот этими датами, и все, и конец. Occidente parece no preguntarse qué es lo que ocurrió con los vastos territorios que, entre otros, tenía ocupado Japón en China, en Manchuria y en otras regiones del sudeste asiático. И люди-то абсолютно не знают, а что же происходило на огромных территориях, которые были оккупированы Японией, это территории Китая, территории современной Монголии. Por supuesto que esto es todo parte de la propaganda de los Estados Unidos principalmente, a partir de la llegada al gobierno de Estados Unidos del presidente Harry Truman, para generar esta propaganda occidental que minimice los triunfos de la Unión Soviética. Естественно, это является частью пропаганды Соединенных Штатов Америки, нацеленной на то, чтобы минимизировать или создать вклад Советского Союза в победу, чтобы не было встреч о роли Советского Союза в победе над Японией. De hecho, incluso en Occidente es común que la versión indique que la caída de Adolfo Hitler comenzó con el desembarco en Normandía, en las playas francesas. Это то же самое, что если мы берем войну с Германией, что для Запада значит, война – это высадка союзников в Нормандии, и это как бы главный фактор победы. Cuando para ese entonces ya la Unión Soviética había aplastado a las tropas nazis en Stalingrado, se había liberado el cerco sobre Leningrado, por supuesto que se había derrotado la operación Barbarroja en su intención de ingresar a Moscú al comienzo de la guerra, y también se había hecho la victoriosa batalla de Kursk. Entonces, por supuesto que todo esto había destruido el 80% del poderío nazi en Europa. И забывается о том, что была битва под Москвой, что был перелом в войне, битва под Сталинградом, Сталинградская битва, было снятие осады Ленинграда, была Курская битва, и 80% победы над Германией это внес, собственно, Советский Союз, это все забывается. Pero bueno, todo esto es, por supuesto, el primer paso, el tergiversar la historia es el primer paso para reescribirla. Otra vez, al inicio no te escuché bien, Cristian. Sí, que esta idea de tergiversar la historia es el primer paso para luego reescribirla. И вот это вот перевирание исторических фактов, это первый шаг для того, чтобы кто-то переписать историю вообще. Para esto, muy brevemente, quiero hacer una evocación de los vínculos del presidente Franklin Roosevelt con la Unión Soviética. Хотел бы, сейчас я хотел бы вкратце пройтись по фактам вот, про... Segundo, sobre Roosevelt, ¿qué querías decir, Cristian? La buena relación de Roosevelt con la Unión Soviética. Да, значит, немножко отметить, какое отношение, в общем-то, хорошее было отношение президента Рузвельта к Советскому Союзу, когда он был президентом. En esa foto que estamos pudiendo ver, justamente observamos al presidente Roosevelt, a su sucesor Harry Truman, y al que tal vez podría haber cambiado la historia, que era Henry Wallace a la derecha. Значит, disculpa quizá porque desde aquí la conexión no está muy bien, por eso siempre te pregunto otra vez. No hay problema. Значит,
будем говорить про Рузвельта, потом про его, значит, преемника, президент, который следующий после него был, это Гарри Трумэн, как в корне поменялось отношение, значит, к Советскому Союзу. Ahí estamos bien. Ahora sí, ahora sí. Perfecto. Brevemente, Vitaly, quiero mencionar que el presidente Roosevelt, que tenía un buen vínculo, y yo considero, y lo vamos a ver a lo largo de la charla, un sincero vínculo con la Unión Soviética, desgraciadamente sectores antisoviéticos del Partido Demócrata le impusieron a el vicepresidente Harry Truman. Ну, что вот были выстроены довольно дружеские отношения при, значит, Рузвельте, но они, в общем-то, были фактически разрушены когда демократическая партия, значит, была у власти, и, соответственно, при Трумане они практически были разрушены, то, что было сделано. Henry Wallace, que había sido el vicepresidente de Roosevelt durante su tercer mandato, значит, что было сделано при третьем сроке президентства Рузвельта, получается. Era también un seguidor de las políticas de Roosevelt en tanto y en cuanto que Estados Unidos y la Unión Soviética fuesen aliados para garantizar la paz en Europa y en el mundo. Да, значит, во время третьего срока президентства Рузвельта вот были такие отношения между США и Советским Союзом. Это были союзнические отношения. Цель была совместное восстановление прочного мира. Por eso es que para el cuarto mandato, el ala antisoviética del Partido Demócrata le imponen a Harry Truman como vicepresidente. И уже вот как бы к моменту, когда к четвертому сроку, да, получается, когда был вице-президентом Гарри Труман и вот демократическая партия, все вот начало, ну, как сказать, меняться. Henry Wallace fue secretario de Comercio del gobierno de Roosevelt y después de Truman, a la muerte del antes mencionado, de marzo de 1945 a septiembre de 1946. Otra vez el Departamento de Comercio empezó por eso. ¿Qué decía? Henry Wallace fue secretario de Comercio del gobierno de Roosevelt. Да, вот вторая персона, это, значит, министр торговли при, значит, Рузвельте. Да. Hasta septiembre de 1946, en ese momento es despedido por Harry Truman, justamente por los desacuerdos públicos entre Wallace y Truman respecto al trato con la Unión Soviética. Значит, и вот потом при президентстве Трумана, значит, fue desacuerdo otra vez. Простите, пожалуйста, у меня здесь с телефона и немножко связь плохая, не получается все услышать. No hay problema. Como Wallace era favorable a un buen trato con la Unión Soviética y una sociedad americano-soviética, como había hecho Roosevelt, y Truman estaba por imponer la doctrina Truman, es que justamente Truman lo despide a Wallace del gobierno. Disculpa, Cristian, por favor. No hay problema, no hay problema. Sí, господа участники, секунду, меня тоже простите, просто это. Otra vez, entonces, quiere decir que entonces durante la presidencia de Truman, este ministro de Comercio fue, ¿cómo? La idea que es... Vitaly, te explico a vos la idea y vos después la sintetizás. Wallace podría haber sido el presidente de Estados Unidos si no le imponían a Harry Truman. Y justamente Harry Truman lo echa porque Wallace quería que el gobierno continuase la política de Roosevelt. Entonces tal vez podría haber cambiado la historia y podría no haber habido Guerra Fría.
Да, сейчас я наконец-то расслышался правильно. То есть, если бы после Рузвельта был Уоллес, стал президентом, то история вообще пошла бы по другому пути, потому что были бы совершенно другие отношения между США и Советским Союзом. Bueno, Sí, si esto... muchas gracias. No, por favor, perdón, Vitali. Esto es contrafáctico, pero tal vez si estos sectores antisoviéticos no hubiesen prevalecido, hubiese cambiado la historia del mundo e incluso del mundo actual. Ну да, то есть, как бы, история, как мы говорим, история не имеет сослагательных наклонений, да, но вот действительно, что если бы все пошло, не Труман бы был, а Уоллес, все бы было по-другому и сейчас. Esto lo menciono, Vitali, porque me parece importante cómo la propaganda, o sea, cómo Estados Unidos tuvo con Roosevelt una política favorable a la Unión Soviética de alianza, después se cambió y nació toda esa propaganda antisoviética. Значит, ну да, вот я снова упоминаю, что какие были отношения союзнические при Рузвельте, ну, снова и снова эта мысль, что все повернулось 180 градусов, и была снова началась антисоветская политика при Трумане, при президенте Трумане. Para concluir con esto, quiero mencionarles que incluso en el año 1943, por pedido del presidente Roosevelt, en Hollywood se hace una película que se llama Misión a Moscú, que habla muy favorablemente hacia justamente el gobierno de la Unión Soviética. Еще при президентстве Рузвельта надо упомянуть, что, допустим, есть президенту вышел голливудский фильм «Миссия в Москву», кажется, называется, и, в общем-то, очень, как сказать, дружелюбно, что ли, все было по подаче как материала, фильма, сценарий фильма, по сюжету, очень дружелюбно в отношении Советского Союза. Esta película basada en un libro de Joseph Davis, quien era embajador norteamericano en Moscú. Se las recomiendo. Да, и сюжет основан на книге тогдашнего посла США в СССР. Ahora, ya metiéndonos en el tema de Japón concretamente, para contextualizar, hay que recordar que la Unión Soviética no entró en guerra con Japón hasta el final de la contienda mundial. Ну, теперь перехожу к теме ближе к конечной дате, это значит вступление СССР в войну с Японией, что это произошло в конце Второй мировой войны в 1945 году. Esto derivado, por supuesto, de la batalla de Hanjin-Gol, en la cual la Unión Soviética del 11 de mayo de 1939 al 16 de septiembre de 1939 aplastó las aspiraciones japonesas sobre Mongolia y áreas de Siberia que pretendía dominar. Значит, ну, чтобы понимать контекст событий, я хотел напомнить, что в 1939 году была битва при Халхин-Голе, когда советские войска разбили японцев. Это территория, получается, Северного Китая, Монголия, территория Монголии, извините, пожалуйста. Debido a esta derrota aplastante sufrida por el ejército de Kwantung, el ejército japonés debió modificar su estrategia y dirigirse al intento de dominar el sudeste asiático y el Pacífico. И это привело к тому, что это было просто разгром, советские войска разгромили Квантунскую армию, и это привело к тому, что Япония вообще пересмотрела свои планы и ориентировала больше дальше в дальнейшем на Азиатско-Океанский регион. Debido a esta situación, el 13 de abril de 1941, la Unión Soviética y Japón firman un pacto de neutralidad, lo cual mantiene a los dos países justamente en un estado de neutralidad y no involucrarse en contiendas contra ninguno de ellos, entre sí, mejor dicho. Да, и в дальнейшем был подписан в 1941 году значит, договор о нейтралитете, да, который предусматривал, что стороны не будут
ну, как не нападение, по сути, они нападения, что стороны не будут отвлекаться в действия друг против друга, так или иначе. Ahora, ya en este contexto, vamos a hablar sobre la conferencia de Teherán, que es en el primer momento en el que se le pide a la Unión Soviética que ingrese a la guerra justamente contra Japón, porque los aliados que estaban enfrentándose justamente a Japón hasta ese momento sabían que no podían vencerla solos. Ну тут, значит, в следующем этапе я хотел бы упомянуть, это 43-й год Тегеранская конференция, когда поднимался вопрос о вступлении, да, СССР в войну с Японией, потому что союзники, США, в частности, главным образом, дошла речь о том, что победить милитаристскую Японию в одиночку не получится. Para ilustrar el contexto de reconocimiento a la importancia del pueblo soviético y del gobierno soviético en ese entonces, contradiciendo la propaganda antisoviética que vendría después, me gustaría ver las siguientes dos fotos que tenemos preparadas, Vitali, y la leyenda en la hoja de la espada, si vos podés leerla. Да, и в продолжении беседы хочу тоже еще раз сделать акцент на том, что какова была и как понималась в то время роль Советского Союза, и как это потом все изменилось с помощью пропаганды в дальнейшем. И дальнейшие слайды вот я хотел бы показать. Ahí vemos cuando le entregan la espada de Stalingrado de parte de Churchill a Joseph Stalin. Это факт вручения меча, получается, это от Черчилля Сталину подарок. Это в связи с победой в Сталинградской битве, когда СССР разгромил немцев под Сталинградом, в Сталинграде. Вот эта фотография этого подарка. Ну, тут по-русски, да, посмотрите, написано, что это от короля Георга VI в знак глубокого восхищения британского народа. Это... да. Извини, Кристиан, як є, если там є какой комментарий, Альгу. Это просто еще раз, да, посмотрите, сейчас идет речь о том, что именно, что, сказать, лидеры государств, союзники, прекрасно видно их отношение настоящее на тот момент к Советскому Союзу, какие были отношения между союзниками. То есть вот эта демонстрация, в частности, вот это, значит, pодарок от короля Георга VI. Cristian, y luego, otra. Y si querés, Vitali, vamos ahí está, a que vos puedas leer la carta del presidente Roosevelt al pueblo de Stalingrado. Да, и, значит, второй слайд, это, значит, фотография свитка, который был подарен американской стороной, значит, Советскому Союзу. Это знаменитый свиток, это, значит, здесь написано, позвольте прочитаю, потому что это известный текст, он есть, естественно, везде. Он гласит, на английском, естественно, написано: от имени людей, от имени народа Соединенных Штатов Америки я дарю этот свиток городу Сталинград, чтобы выразить наше восхищение его отважными защитниками, чья смелость, сила духа и преданность на протяжении осады с 13 сентября 1942 года по 31 января 1943 года всегда будет вдохновлять сердца всех свободных людей. Их славная победа остановила волну вторжения и ознаменовала перелом в войне дружественных наций против сил агрессии. Вот это гласит свиток от США, вот, за подписью, получается, Рузвельта. Это был подарок. Bueno, como podemos ver, Vitali, la relación, por supuesto, por lo menos entre Estados Unidos y la Unión Soviética y sus pueblos, era muchísimo más cercana y totalmente distinta a lo que vendría después construido por la propaganda antisoviética. И в те-то годы, вот, пожалуйста, тоже многие есть свидетельства, фотографии, какое было истинное отношение американского народа, обычных людей к советскому народу. Это в корне отличалось от того, к чему потом в дальнейшем привела антисоветская пропаганда.
Y quiero señalarles que, por supuesto, sin duda que ustedes, yo he tenido el privilegio de ver la espada de Stalingrado justamente en esa ciudad, estando de visita, pero en Occidente prácticamente se desconoce la historia de ese espada o de la carta de Churchill al pueblo de Stalingrado. И я имел счастье и привилегию, значит, собственными глазами видеть этот подарок, этот меч, подаренный Черчиллем. Значит, это во время моей поездки в Россию я был в Волгограде, вот, и видел этот меч. Y este desconocimiento en Occidente de estos hechos, por supuesto que es el triunfo de la propaganda a la cual tenemos que nosotros derrotar. И, к сожалению, сейчас люди-то на Западе, допустим, даже об этом факте тоже не знают в массе своей, о том, что был такой жест, такой подарок от британцев Советскому Союзу. Durante esa conferencia de Teherán en noviembre de 1943, Joseph Stalin se compromete a entrar en la guerra contra Japón a pedido de sus aliados occidentales. Возвращаемся к Тегеранской конференции. На конференции Сталин взял обязательство со своей стороны вступить в войну с Японией по просьбе союзников. Solo que esto podía ser después de la derrota de la Alemania nazi en Europa. Но это могло быть только после окончательного разгрома, значит, нацистской Германии на европейском континенте. Y este compromiso lo vuelve a ratificar en 1945, en febrero, durante la conferencia en Yalta. И это обязательство, значит, было закреплено, были поставлены подписи уже в дальнейшем, в 1945 году в Ялте. Estableciendo un plazo de 3 meses, que es lo que necesitaba el Ejército Rojo como para poder iniciar esa ofensiva. С установлением срока в 3 месяца, который требовался советским войскам, чтобы переместиться на другой театр военных действий. Y vuelvo a reiterar que este pedido por parte de los aliados británicos y americanos al Kremlin dejaba en evidencia este pedido en 1943, que ya desde ese entonces sabían que sin la Unión Soviética les iba a resultar imposible vencer a Japón. И это еще раз подчеркиваю, что все стороны понимали, наши союзники, да, что ту роль Советского Союза и значение, что без Советского Союза невозможно было победить, и они не могли победить милитаристскую Японию. Para ese entonces llevaban 4 años sin poder doblegar a Japón, e incluso Japón ocupando Manchuria y gran parte de China desde 1937. Ese era el nivel de poderío que tenía Japón. Потому что надо понимать, что еще там, с 1937 получается, года Япония захватывала территорию, это был очень сильный соперник, она захватила огромную территорию, это современная Монголия, Китай, по факту еще и там Кореи. Por otro lado, los aliados occidentales sabían que Japón no se rendiría si no era invadido territorialmente, si las islas de Japón no eran invadidas, lo cual los Estados Unidos no estaban dispuestos a generar ese costo enorme en vidas que conllevaría una invasión terrestre de las islas por parte de los aliados occidentales. И значит, тоже, что союзники понимали, что трудность вторжения именно на территорию Японии, на территорию островов японских, потому что шла речь о том, что это были бы, как сказать, неприемлемые потери, если бы нужно было организовывать такое вторжение. Hay que recordar brevemente que derrotar al imperio japonés significaría, como señalé antes, liberar a enormes cantidades de población en China y en otros lugares que llevaban años de una ocupación realmente sangrienta por parte del régimen japonés. И еще раз подчеркиваю, надо понимать, что победить Японию, это вообще-то означало освободить те огромные территории, которые 10 лет были под оккупацией Японской империи.
это еще раз напоминаю, это территория Китая, Монголии современной и так далее, Дальний Восток. Угу. El 5 de abril de 1945, Moscú denuncia el pacto de neutralidad con Tokio, o sea, da por terminado ese pacto de neutralidad que había firmado en 1941 como acto previo a cumplir su promesa de declarar la guerra al imperio. Ну и вот, значит, в августе, el 5 de agosto. 5 de abril de 1945. И, значит, вот 5 апреля 1945 года СССР выходит, значит, из этого договора с Японией о нападении для того, чтобы выполнить обязательства перед своими союзниками. Acá hago un breve inciso marcando cómo la Unión Soviética, Rusia, hoy el imperio, a lo largo de toda su historia siempre ha hecho un culto y un respeto enorme a lo que es el derecho internacional y la diplomacia, con este hecho de siempre ante un acto de agresión, respetar los tratados y hacer la declaración de guerra correspondiente en el caso que corresponda. Если я правильно понял сейчас лектора, что это свидетельство того, как серьезно Советский Союз подходил к взятым на себя обязательствам по договорам, вообще к международному праву, что вот именно вот какие были договоренности, строго все выполнялось. ¿Correcto? Sí, correcto. Por lo tanto, el 8 de agosto, una hora antes de la medianoche, la Unión Soviética le informa al embajador japonés en Moscú que le estaba declarando la guerra. 8 августа 1945 года, за час до полуночи, значит, советская сторона объявила послу Японии в Москве о том, что Советский Союз объявляет войну Японии. Y una vez iniciado el 9 de agosto, comienza la liberación de Manchuria con la operación Tormenta de Agosto, a los exactamente 3 meses de la victoria sobre la Alemania nazi. И практически сразу же, только начался день 9 августа, Советский Союз начал наступательную операцию в Маньчжурии. Vitali, ¿podemos ir a la imagen anterior, a esa? Можно еще раз слайд предыдущий? Ahí está. Esa imagen, sí, como una breve muestra, Vitali, muestra a las tropas soviéticas en la liberación de Harbin el 21 de agosto de 1945 y cómo son recibidos por la población como héroes y libertadores. Этот снимок показывает, это советские войска идут по освобожденному Харбину, и здесь видно, с какими лицами местные жители встречают освободителей. Perdón. Ahora, ahí estamos viendo una imagen que es el bombardeo que se hace sobre Tokio el 9 de marzo de 1945. На этом слайде, на этой фотографии, это вид с воздуха на Токио, город подвергся бомбардировке в марте 1945 года. Вот так этот город выглядел после бомбардировки. Ese día, 334 aviones B-29. 300, ¿cuántos? 300? 334. 334 самолета бомбили город. Arrojaron 1.900 toneladas de bombas de napalm. Значит, сброшено 1900 тонн зажигательных бомб. Bombas incendiarias que destruyeron una cuarta parte de Tokio.
Полностью огнем уничтожена четверть города Токио. Y quemaron vivas a 120.000 personas. И, значит, в результате бомбардировки погибло 120 тысяч жителей города. Esa noche Tokio fue una tormenta de fuego. В эту ночь город превратился просто в огненный шторм. Yo hago referencia en este hecho sobre Tokio porque sucedió 5 meses antes de las bombas atómicas. Я хотел бы привести вот этот вот факт, что вот эта бомбардировка Токио произошла за 5 месяцев до бомбардировок Хиросимы и Нагасаки. Podemos pasar a las siguientes fotos, Vitaly, por favor. Пожалуйста, следующий слайд. Ese es Tokio también. Это снова вид на Токио. La siguiente, por favor. Следующий слайд, пожалуйста. Eso es el impacto junto con la siguiente en Hiroshima y Nagasaki. А это фотография результат бомбардировок Хиросимы. Нагасаки также выглядел. Y la siguiente también, por favor. Да, вот следующий слайд, пожалуйста. Да, вот. Perdón, estoy saliendo de un estado gripal, Vitaly. ¿Qué quiero representar con estas fotos, Vitaly? Que el grado de destrucción que habían ejecutado sobre Tokio no fue inferior al que generaron las bombas atómicas. De hecho, en Hiroshima y Nagasaki, por el mismo impacto de las bombas, murió alrededor de la misma cantidad de gente que en Tokio. Что хотел бы я сказать сравнением вот этих вот фактов, что в результате бомбардировок Токио, в результате бомбардировок Хиросимы, Нагасаки одномоментно погибло примерно сопоставимое количество жителей города. Это сопоставимые бомбардировки. Y teniendo en cuenta que Tokio simbólicamente y como objetivo, que igualmente eran objetivos civiles, no eran objetivos militares, con lo cual fueron crímenes de guerra, como objetivo simbólico, Tokio era mucho más importante que Hiroshima y Nagasaki. Более того, Токио для японцев это более символичный город, чем Хиросима и Нагасаки. И вот он был разбомблен за 5 месяцев до. Entonces, esto me parece importante referenciarlo, porque aquí es cuando debemos pensar la importancia que pudo tener en la decisión del emperador el impacto de las bombas atómicas para una rendición, o si ese impacto en realidad no fue tan grande. Что я хотел бы этим сказать? Что это дает нам понять, что бомбардировки Хиросимы и Нагасаки в августе это не являлись основной причиной для принятия решения императором о капитуляции, потому что Токио был разбомблен с такой же жестокостью и погибло такое же сопоставимое количество человек. Lo que sí creo yo que tuvo un real impacto, y ahora vamos a analizar por qué, en la decisión del emperador Hirohito de rendirse, fue justamente lo que vamos a ver en la siguiente imagen. Что истинная причина, почему император Хирохито принял решение капитуляции, это вот я хотел бы дальше сказать. Вот, и, пожалуйста, следующий слайд. Eso es justamente un mapa donde se puede ver el ingreso de las tropas del Ejército Rojo y del Ejército Popular de Mongolia, que por supuesto acompañó en esta tormenta de agosto, en una doble pinza desde el primer y segundo frente del Lejano Oriente y el frente Transoikal. Да, это вот схема боевых действий, это действия Красной армии, да, советских войск, действовавших совместно с армией, Народной армией Монголии. Вот это вот движение войск стремительное на континенте.
esta ofensiva que fue desarrollada a una velocidad meteórica, logrando avances de más de 100 kilómetros cada día. Это была действительно очень стремительная значит, атака, то есть войска продвигались огромными, очень быстрыми темпами, сотни километров в день. Y logró aplastar al ejército japonés de Kwantung, el ejército imperial japonés, y a las fuerzas del estado títere de Manchukuo. Значит, и произошел, в общем-то, полный разгром быстрый и полный разгром Квантунской армии Японии и Маньчжоу-Гога. Esto tan solo en 3 semanas. Esto tan solo en 3 semanas. Liberando a Manchuria, a otras regiones de China, como podemos ver en el mapa, e ingresando hasta la península coreana, hasta el paralelo 38, como había sido el compromiso, nuevamente cumpliendo sus compromisos de forma escrupulosa por parte del Kremlin, deteniendo el avance en ese paralelo 38 en la península de Corea. Значит, да, и вот были освобождены вот этим броском, это все, как сказать, эта операция, за 3 недели были освобождены огромные территории, которые находились под оккупацией Японской империи, и в том числе вот эта территория, вот видите, Корейского полуострова, там по 38 параллель получается, это тоже в рамках взятых на себя союзнических обязательств с Советским Союзом. Это еще раз к тому, что Советский Союз строго всегда выполняет свои обязательства. Y ahí es donde yo creo que sin duda el emperador Hirohito, que no creo yo que no le importaba demasiado el sufrimiento de su pueblo, pero sí pensaba en su propia suerte, se dio cuenta que los soviéticos no dudarían en invadir y liberar a Japón de ese régimen sangriento. И мое мнение, что все-таки император, он, может быть, не столько думал там о страданиях собственного народа, что он очень беспокоился и о собственной судьбе, и судьбе режима. Это к тому, что он прекрасно понимал, что Советский Союз вполне может и освободить японские острова от режима действующего, милитаристского. Ante esta realidad en la cual, porque para señalarlo, del mismo modo las tropas del Ejército Rojo entraron en Berlín y derrotaron al régimen nazi, y del mismo modo que habrían juzgado y ejecutado a Hitler si el muy cobarde no se hubiese suicidado, hubiesen hecho esto mismo con Hirohito. И японский император проводил параллель, что он видел, как войска разгромили Германию, значит, была Берлинская операция, значит, был, по большому счету, что он понимал, что то, как Советский Союз, что будут привлечены к ответственности руководство нацистской Германии, что то же самое ждет и японское руководство. Y repito, no hubiese dudado el Ejército Rojo en ocupar las islas japonesas, entrar en Tokio y que Hirohito fuese juzgado por los crímenes de los cuales él era responsable como emperador de Japón. Ну да, то есть еще, что если бы Советский Союз, продолжая, значит, наступление, вторгся на территорию уже японских островов, что да, это закончилось бы падением режима и привлечением к ответственности за все, что было сделано, за преступление милитаристского режима. Ante esta realidad, el emperador no tenía muchas opciones y por supuesto que la que sin duda consideró la mejor fue negociar una rendición con los estadounidenses. И в этом контексте, в этой ситуации император принял решение, что лучше сдаться Соединенным Штатам. Y en ese contexto pactó su impunidad, el no ser juzgado ya no sería
la cabeza del gobierno, ya no sería el gobierno, no estaría a cargo de él el gobierno, pero sí mantendría los privilegios como emperador y no sería juzgado. Eso es lo que hizo con los norteamericanos, que son los que, y el gobierno de Truman, no dudaron en usar el armamento nuclear contra población civil sin ser un objetivo militar, o lo que vimos que hicieron en Tokio. Значит, еще раз, это получается с американцами, японцы обсуждали, ну, как сказать, чтобы отсутствие, чтобы не было привлечения к ответственности, да, как бы не была и наказана верхушка японская за свои деяния, это вот часть переговоров была с американцами. Y Cristian, otra parte de la frase sobre Tokio aquí. No, y del mismo modo que, porque el tema es que como Truman ordenó el lanzamiento de las bombas atómicas, en realidad como un mensaje intimidatorio a la Unión Soviética, sin una real necesidad, porque ya vimos que ante el bombardeo de Tokio no se habían rendido. Entonces, como Hirohito, para salvar su propio privilegio y su vida, pactó con ellos esa impunidad y la rendición con los norteamericanos. Да, и хотел бы сказать, что, да, возвращаясь к бомбардировкам, что именно что бомбардировки абсолютно гражданских городов, гражданских объектов, это Токио, сначала потом Хиросима и Нагасаки, без какой-то военной необходимости на самом деле. Это не они явились причиной капитуляции Японии, а на самом деле, с одной стороны, еще раз, император преследовал цель обсудить освобождение от ответственности свое и верхушки японского режима, а с другой стороны, американцы, как государство, Труман, своими бомбардировками атомными, это был сигнал Советскому Союзу о том, что у США теперь есть такое оружие. Ya que en la cabeza del presidente norteamericano Harry Truman ya estaba la Guerra Fría que pensaba él llevar adelante, y iba a necesitar a los alemanes y a los japoneses como aliados en el futuro, y no le importaban los crímenes que hubiesen cometido. И Гарри Труман уже, как президент США, возможно, он не то, что возможно, он рассматривал уже в дальнейшем, как, что будет дальше, то есть как использовать потом в дальнейшем японцев и немцев в дальнейшей своей политике. Por supuesto que se hicieron los llamados juicios de Tokio, pero en los cuales simplemente se juzgó a algunos criminales emblemáticos de los altos mandos. A muchos de ellos se les permitió hacer el suicidio, pero... Что были, конечно, потом был токийский процесс, привлечение, действительно было как привлечение к ответственности должностных лиц, военных, значит, да, японских. Некоторые, значит, было позволено закончить жизнь самоубийством. Pero en esos juicios, por ejemplo, no se juzgó a ninguno de los responsables de los experimentos del Escuadrón 731. Но во время этих процессов не был привлечен к ответственности никто из вот того самого, как сказать, как эскадрон, как отряд 731 японский, которые занимались экспериментами над людьми. Escuadrón que realizó experimentos brutales e inhumanos contra la población civil en China. И это подразделение японское, да, 731, это оно занималось, проводило безжалостные эксперименты над гражданским населением Китая. Tampoco en esos juicios de Tokio se juzgó a ninguno de los responsables de la masacre de Nankín, un acto atroz, y hay que recordar también que después de la Unión Soviética fue Japón el que más personas perdió, más muertes sufrió, alrededor de 20 millones en esta guerra. El inicio de la frase, por favor, ¿puedes repetir el inicio? Que en los procesos de Tokio tampoco se juzgó a ninguno de los que cometieron la masacre de Nankín. Да, во время, хотел бы еще сказать, что во время вот этих токийских процессов никто не был привлечен к ответственности из тех, кто виновен в нанкинской резне на территории Китая. Y en el Japón actual se siguen negando muchos de estos crímenes,
y algunos de estos asesinos se los venera como héroes. И даже в Японии как бы, ну, не признается, что люди не признают руководство Японии ответственность за эти нанкинскую резню, а многие из тех, кто был это осуществлял, они даже в статусе героев были. Y bueno, y China, por supuesto, que hasta el día de hoy también sigue reclamando el reconocimiento por estas brutalidades. А Китай, со своей стороны, требует признать вот эту, значит, военное преступление и жестокость. Ya para finalizar, quiero enumerar brevemente las pérdidas en la operación Tormenta de Agosto. Хотел бы перейти еще, чтобы подходя к концу выступления, по потерям во время наступательной операции. Del lado soviético, 36.000 bajas, entre 12.000 muertos y alrededor de 25.000 heridos. 36.000, otra vez cifras, 36? El total de bajas, 36.000. С советской стороны общее количество потерь 36 тысяч человек во время наступательной операции. Unos 12.000 muertos, el resto heridos. 12 тысяч погибших, остальные раненые. Y del lado japonés, А с японской стороны 83.700 muertos. 800.000, otra vez, 800? 83.700. 83 тысячи, да, 83 тысячи muertos, погибших? Sí, y да, prisioneros, 640.000. И в плен попало 640 тысяч японцев. Estos números los comento para comparar también el costo en vidas que generó cómo llevó adelante esta parte final de la guerra Estados Unidos y cómo lo hizo la Unión Soviética. Эти цифры я привожу, чтобы продемонстрировать масштабы и вот количество потерь во время операции, значит, которые осуществили советские войска, да, сравнить с цифрами, которые во время, значит, войны американцев с японцами. Estados Unidos abocado a bombardear objetivos civiles, provocando tan solo en Hiroshima, Nagasaki y Tokio unas 250.000 muertes. Что американцы, разбомбив 3 города, только эти 3 года, Токио, Хиросима, Нагасаки, это привело к жертвам суммарно 250 тысяч человек сразу. Гражданских. Y la Unión Soviética enfocada en una operación militar contra las tropas invasoras y liberando territorios y liberando a civiles de la ocupación japonesa. А Советский Союз со своей стороны, своей операции, это, во-первых, была как бы это борьба армии, была битва армии, то есть это и освобождение территорий от оккупационных войск, огромных территорий. То есть это не была борьба с мирным населением. Bueno, ya como terminando, Vitali, yo creo que es importante enfrentarse a esta reescritura de la historia y esta propaganda que viene haciendo Estados Unidos después de la Segunda Guerra Mundial y todo Occidente. Ну и да, заканчивая еще свое выступление, снова возвращаясь к теме пропаганды, которая предпринимала практически сразу после войны, да, Соединенные Штаты Америки. Mediante la cual no solo le roba su gloria a los héroes, sino que ensucia su memoria. Ну, что подчеркивается собственная слава, собственная роль, значит, да, в победе. Пропаганда американская подчеркивает.
Y por dar un solo ejemplo, basta recordar lo que está pasando, por ejemplo, hoy en Polonia, donde derriban monumentos de los héroes que liberaron ese país a costa de cientos de miles de soldados del Ejército Rojo e incluso profanan sus cementerios. ¿Qué país? No te escuché bien. Polonia. ¿Polonia? Polonia. Ну, то есть, да, или вот пример, да, с Польшей, когда забывается то огромное количество, сотен тысяч, да, советских солдат, погибших за освобождение этой страны. Ну, то есть, пропаганда работает. Creo que, y con esto cierro, creo que recordar todo esto es importante para que atrocidades como las que provocaron Japón, la Alemania nazi, etcétera, no vuelvan a suceder. Es importante defender y divulgar la verdad histórica. Gracias. Да, и хотел бы сказать, что насколько важно знать историю, историческую правду, это все очень нужно, чтобы вот эти вот жестокости, эти вот, которая была, жестокость, которая была значит, в нацистской Германии, милитаристские Японии, чтобы эти события никогда в жизни не повторились. Нужно знать историю историческую, защищать историческую правду. Спасибо. Спасибо. Огромное спасибо. Виталий Николаевич, можем перейти к вопросам, правильно я понимаю? Cristian, algunas preguntas, ¿sí? ¿Está bien? Sí, sí, sí. Sí, sí, да, sí, пожалуйста, вопросы. Да, переходи к вопросам, да, пожалуйста. Есть у вас вопрос? У меня вопрос есть, он сложноватый, наверное, будет. Что-то погромче, Сергей Борисович. У меня вопрос есть, но сложноватый, даже для перевода задавать или лучше не надо? Задаем. Вопрос такой. Я его в 3 фрагмента уложу, чтобы переводить было легче. Первый вопрос. Да. Нужно определить исходное понятие, чтобы вот история была истинной. Я начну переводить, да? Секундочку. En primer lugar, tenemos que empezar por los términos, ¿sí? Definir los términos. Да, определить понятие для начала. Все верно? Вторая мировая война, так общепринято считать, западноевропейская, западная и отечественная историография началась с нападения Германии на Польшу. Sí. В 1939 году. Но, например, военный конфликт Советского Союза с Финляндией, где у нас даже официально погибло более 100 тысяч, не входит во Вторую мировую войну. Я секундочку начну переводить ваши слова. Tenemos que recordar que la Segunda Guerra Mundial oficialmente sí empezó el 1 de septiembre de 1939, pero tenemos que recordar que, por ejemplo, antes hubo una guerra entre la Unión Soviética y Finlandia con más de 100.000 como bajas de parte de la Unión Soviética, y esta guerra oficialmente no se incluye en la Segunda Guerra Mundial como tal. Война, начатая Германией, завершилась 8 или 9 мая 1945 года. Вас плохо слышно, вы про победу Германии сейчас, да, говорите? Германия была разгромлена 8 мая 1945 года. Sí, la guerra contra Alemania terminó el 9 de mayo de 1945. Вот. А уже конфликт России с Японией, где погибло даже не более 100 тысяч, как в Финляндии, а всего лишь 12 тысяч, мы почему-то считаем продолжением Второй мировой войны. Неправильно? Подождите, секундочку, пожалуйста, секундочку, я по частям буду переводить. Секундочку, я начну переводить. Pero, en lo que se refiere a la guerra contra Japón, entonces, esta ofensiva, cuando
de parte de la Unión Soviética hubo 12.000 bajas, se considera como parte de la Segunda Guerra Mundial. Я перевел, что да, именно это. Все, вопрос закончен у меня. Там тонкий, сложный. Vitaly, no se te escucha, Vitaly. У нас и на медали написано за победу над Японией, а не за победу во Второй мировой войне. Виталий, который принял с меня, товарищ. Виталий Николаевич, вас не слышно? Может быть, перезагрузиться? Нам тоже не слышно, да, Виталий Николаевич. Секундочку. Я выйду и зайду. Секундочку. Все уже слышно. Виталий Николаевич, все сейчас... Да, сейчас слышно? Да. Так. Можно сам вопрос повторить, потому что... Коротко, война, начата в Германии в 1939 году, завершилась разгромом Германии в 1945 году в мае. Нельзя ли так считать, что Вторая мировая война в этом понимании окончилась? Если мы считаем, что война с Японией – это Вторая мировая война, тогда и начало ее нужно датировать не нападение в Германии на Польшу, а нападение в Японии на Китай в 1937 или даже более раннем году. То есть, если мы в Германии, тогда почему мы заканчиваем в Японии? То есть надо определиться, либо и там Германия, lибо и там Япония. Sì, y si consideramos que la guerra contra Japón es una parte de la Segunda Guerra Mundial. Entonces tenemos que definir o entender que la Segunda Guerra Mundial empezó no el 1 de septiembre de 39, pero antes, en 38 o antes. Pero no entiendo la pregunta, Vitaly. No entiendo cuál es la pregunta. Это я перевел господину Ламесе вот этот тезис, а сам вопрос, будет непосредственно вопрос какой-то, или это вот тема для обсуждения просто? У нас тема завершения Второй мировой войны. Так это было завершение Второй мировой войны, или это было завершение конфликта, личного конфликта США с Японией, а мы просто помогли США? Может, никакой Второй мировой войны уже не шло в это время? Вот главный вопрос. То есть вы мнение господина Ламеса, да, на этот счет спрашиваете, как он считает? Я правильно вас понял? Да, конечно, как он считает. Sí, y la pregunta es, ¿cuál es su opinión? Que si consideramos así, ¿por qué es la fecha, el 30 de septiembre, es la fecha del término de la Segunda Guerra Mundial? Y no, por ejemplo, como cuando terminó la guerra, por ejemplo, entre Estados Unidos y Japón o entre la Unión Soviética y Japón. O sea, ¿por qué consideramos que esta fecha terminó la Segunda Guerra Mundial y no otra fecha? Porque, como bien comentó el preopinante, la Segunda Guerra Mundial englobó no uno, sino varios conflictos. Значит, la Segunda Guerra Mundial, ¿qué? La palabra. La Segunda Guerra Mundial comienza, como bien dijo, el 1 de septiembre de 1939. Ну да, то есть еще раз, да, действительно, Вторая мировая война, считается, началась 1 сентября 1939 года. Ahora hubo, por supuesto, dentro de la Segunda Guerra Mundial, lo que es la Gran Guerra Patria, que sabemos que comienza en 1941,
contra la Unión Soviética, cuando la Alemania nazi ataca a la Unión Soviética. Да, потом, да, естественно, все знаем, что шла Вторая мировая война, а Великая Отечественная война для Советского Союза началась 2 июня 1941 года. Да, это мы все знаем. En algún sentido también podemos suponer o intuir o entender que el ingreso de Japón en la Segunda Guerra Mundial con el ataque a Pearl Harbor a finales de 1941 extiende la Segunda Guerra Mundial al teatro asiático. Дальше, значит, мы понимаем, что вовлечение, да, в войну Японии с нападением на Перл-Харбор в конце 1941 года она распространила эту войну на Азиатско-Тихоокеанский регион. Si bien la Segunda Guerra Sino-Japonesa había comenzado en 1937 con la sangrienta ocupación de Japón de parte de China. Значит, действительно, что в 1937 году Япония в результате кровавых действий своих оккупировала северную часть Китая. Y el 9 de mayo de 1945 concluye con la victoria sobre la Alemania nazi, concluye el teatro europeo de la Segunda Guerra Mundial. И, значит, 9 мая завершилась, значит, ну, как эта победа на Европейском театре военных действий, победа, значит, во Второй мировой войне. Y el teatro asiático concluye el 3 de septiembre, con lo cual de punta a punta es esa lo que se considera la Segunda Guerra Mundial. Да, и на театре военных действий в Азиатско-Тихоокеанском регионе война закончилась, вот, да, 3 сентября, это дата окончания войны там. Y después, bueno, por supuesto, como mencionó también, estuvo la guerra de invierno, la guerra de continuación, etcétera, que tuvo que ver con cuestiones de la defensa de la Unión Soviética ante la perspectiva clara de una futura agresión que sufriría por parte de la Alemania nazi. El inicio de la frase, por favor, no te escuché bien. Que también hubieron otros conflictos más pequeños, como la guerra con Finlandia que mencionó, que tuvo que ver con medidas defensivas de la Unión Soviética frente a la amenaza que más tarde llegaría de parte de la Alemania nazi. Да, и я понимаю, что, допустим, да, война СССР с Финляндией, это СССР обеспечивал себе, ну, защищая свои интересы и обеспечивал себе, ну, как сказать, ну, зону безопасности, или как, может быть, не так выразился, что при возможной дальнейшей войне уже с нацистской Германией. Bueno, creo que eso es todo. ¿Otra pregunta o si quiere hacerlo la pregunta? Тогда, как сказать, ну, донести мысль, что да, он понимает, что были события и военные действия, боевые действия и до 1 сентября 1939 года, да, и ну, вот его мысль, что все-таки Европейский театр военных действий – это победа, значит, над Германией, 9 мая, День Победы, и, значит, в Азиатско-Тихоокеанском регионе окончательно Вторая мировая война закончилась победой над Японией. Виталий Николаевич, спасибо. Виталий Николаевич, можно еще попросить последний слайд с QR-кодом для обратной связи, чтобы мы параллельно могли... Да-да-да, спасибо. Спасибо. Был вопрос уже. Еще можно задать? Да, я вот тогда вопрос задам. Я как-то присутствовала на мероприятии российско-германском, и там говорили о том, что в Германии в информационном пространстве, в учебниках школьных по истории пишут о том, что в годы Второй мировой войны погибло, вот я сейчас точно не помню, 7 или 8 миллионов евреев. Но там нет ни слова о том, что погибло не менее 27 миллионов советских граждан, ну, как военные, так и гражданские потери. А вот в Аргентине как? Вот кто-то говорит о том, что Советскому Союзу ради победы пришлось принести такую жертву.
Ujú. La pregunta es la siguiente. Entonces, una vez participaba en un evento conjunto con Alemania, algún tipo de conferencia o charla, y la parte alemana decía o contaba que, por ejemplo, en los medios alemanes, en manuales de historia, en colegios, por ejemplo, se trata de 7 millones de víctimas de judíos, pero no se dice nada sobre, por ejemplo, pérdidas de la Unión Soviética, 27 millones de ciudadanos de la Unión Soviética. Y la pregunta es, ¿cuál es la situación en Argentina en este contexto? En manuales, en los medios de comunicación, se dice sobre verdaderas cifras, sí, y el rol de la Unión Soviética en la guerra, ¿o no? ¿Cuál es la situación en Argentina? Yo diría que en todo Occidente la situación es similar a la que comenta quien está haciendo la pregunta, y es esa cifra de 6 millones de judíos. Да, Аргентина, это как часть западного мира, надо признать, что и, в общем-то, как сказать, примерно такая же ситуация и есть, что говорится о 7 миллионах евреев, значит, жертвах нацистской Германии. Y somos no muchos, desgraciadamente, los que ponemos de relieve el impresionante número de 27 millones de muertos soviéticos, entre los cuales, si no me equivoco, algo así como la mitad, un poco más de la mitad, eran civiles. И да, к сожалению, намного меньше людей в Аргентине, да, понимают и знают, что все-таки Советский Союз потерял, да, вот считается 27 миллионов человек, и, насколько я понимаю, половина это были погибшие, это гражданское население. Y de esos 6 millones, si no me equivoco, 2,5 millones eran judíos soviéticos. И ведь из этих 7 миллионов евреев, вот, по которой идет речь, надо, я понимаю, что это было, наверное, где-то 2,5 миллиона это советских евреев. Y si me dan 2 minutos voy a decir algo que charlaba con un amigo argentino, analista de religión judía. И здесь, если пару минут мне позволите, у меня однажды была, значит, беседа с одним моим другом, евреем, еврей, здесь в Аргентине. Y esto es lo siguiente, él me decía por qué en Rusia y en la Unión Soviética en su momento no había monumentos conmemorando el Holocausto. ¿Podrías repetir? Porque no te escuché. ¿Vos conocés el concepto de Holocausto, Vitali? Holocausto, sí. Bueno, él me preguntaba por qué, él me decía como que en Rusia se ocultaba el Holocausto porque no habían supuestamente, según él, monumentos que conmemorasen el Holocausto judío en la Segunda Guerra Mundial. Что этот человек мне говорил о такой же ответственности Советского Союза за Холокост, да, получается. Ну, к сожалению, вот такой факт был. Y yo lo que le decía a este amigo es que en cada ciudad y en cada pueblo de Rusia hay un memorial que recuerda a todas las víctimas soviéticas, y entre ellas están también los judíos, que fueron otro de los grupos que la criminal Alemania intentaba exterminar. Judíos, eslavos, todos los pueblos que no eran arios como ellos se consideraban. Я в свою очередь говорил ему о том, что на всей территории России вообще, и Советского Союза чтят память, есть монументы, чтят память погибших, и среди этих погибших это же все национальности, это и славяне, и евреи, это все жертвы нацистского режима. На территории России это помнят. Y para terminar esta respuesta, también le decía que
el régimen nazi no utilizó en ningún lugar de Europa Occidental la brutalidad y las atrocidades que hizo en la Unión Soviética. Еще я в этой беседе с другом акцентировал внимание на том, что нацистская Германия не прибегала к такой неимоверной жестокости на территории Европы, да, в войне с другими странами, как в отношении граждан Советского Союза. Por eso seguramente en Occidente y en Europa Occidental quedó grabado, digamos, como impactante las brutalidades que se hicieron contra las minorías judías de los países de Europa Occidental. Otra vez al inicio. Que seguramente, porque no actuaron con esa brutalidad como en la Unión Soviética, sí quedó como algo muy relevante las brutalidades que sí hicieron contra las poblaciones judías de Occidente. Ну и получается, вот, видимо, вот поэтому, что на Западе такой акцент ставится на вот этой жестокости в отношении евреев, ну, не, как сказать, не упоминают, что такая жестокость была в отношении всех советских граждан, например. También hay que recordar que la mayoría de los países de Europa Occidental, prácticamente la mayor parte de su población fueron colaboracionistas, con pequeñas excepciones como miembros de la resistencia francesa, otras resistencias, pero el patriotismo y la defensa de su patria por parte de los soviéticos o los partisanos yugoslavos hicieron que justamente para estos pueblos fuese mucho más duro. Ну и еще одна мысль моя, что в Европе надо помнить, что очень значительная часть населения, в принципе, сотрудничала с нацистским режимом, и этому надо противопоставить, наоборот, то, что было в Советском Союзе, что как Советский Союз боролся с Германией, и партизанское движение совсем по-другому все было. Y Cristian, por favor, la pregunta era también otra vez para regresar. En Argentina, entonces, ¿cómo se enseña en escuelas, en colegios, en los medios de comunicación sobre esto? Se habla de los 6 millones de judíos y de una cifra global que calculan en 50 millones de muertos, pero lo engloban, no especifican, y es lo que yo en particular y otros colegas en general tratamos de poner de relieve el gran sacrificio de la Unión Soviética. Ну, это возвращаясь к ответу на вопрос, да, в Аргентине говорится, да, про Холокост, про 7 миллионов евреев, да, погибших в Холокост. Есть, произносится цифра, есть цифра, общее количество жертв Второй мировой войны, это вот оценочная цифра 50 миллионов человек, но без дальнейшей детализации, да, условно говоря. И, к сожалению, нет вот, и получается, господин Ланеса говорит, что, допустим, он делает все, чтобы подчеркнуть, что роль Советского Союза, да, вот эти вот вклад в победу над Германией, над Японией, что надо помнить об этом. Но, к сожалению, да, в Аргентине все маленькое. Это как часть западного мира. Виталий Николаевич, спасибо большое за ответ, очень такой обстоятельный, подробный. Виталий Николаевич, такой еще уже вопрос. А в учебниках аргентинских школьников есть информация, вот, в частности, об этих фактах Второй мировой войны? Un poco, sí, para desarrollar la pregunta, otra vez podría decir en los manuales de historia en colegios cómo se enseña en general este periodo de esta guerra en Argentina. En Argentina en general, como creo que prácticamente todo Occidente, se toma el periodo del 1 de septiembre de 1939 al 2 de septiembre en Occidente, al 12 de septiembre de 1945, de una forma... Секунду. Да, значит, в аргентинских учебниках, когда идет, когда говорится о событиях Второй мировой войны, да, значит, говорится, что началась она 1 сентября 1939 года, закончилась 2 сентября 1945 года, именно эта дата берется 2 сентября, как и в любой западной стране, они эту дату считают окончанием. Y bueno, de esa forma...
también dictada por Estados Unidos, en la cual se minimiza el protagonismo de la Unión Soviética. И, к сожалению, под влиянием американской стороны минимизируется или, как сказать, не договаривается роль, мало говорится о роли Советского Союза в победе. Pero esto desgraciadamente no llama la atención, ya que en muchos sentidos, en mi país y en muchos países de Occidente, las universidades están condicionadas por muchas organizaciones que financian y que imponen este tipo de planes de estudio. Ну и, конечно, как в западных университетах, как Аргентина, часть западного мира, есть влияние западных организаций, которые, собственно, влияют на учебный процесс. Ну, в общем, это влияние ощущается, и оно приводит к тому, что, вот я говорю, minimiziруется роль Советского Союза, и так преподается история. Y como ejemplo está cómo están involucradas en las universidades argentinas las organizaciones de George Soros. Ну, допустим, в Аргентине, да, есть влияние соросовских организаций на университеты. Это все есть. Виталий Николаевич, ну, пользуясь случаем, передайте, пожалуйста, Кристиану наши благодарность за его, так скажем, смелость, за его точку зрения, за его ораторские способности, за то, что он сегодня перед нами выступил. Мы желаем ему дальнейшего выздоровления, скорейшего выздоровления, ну и, конечно же, успехов. Спасибо большое. Entonces, le agradeceremos a usted por esta charla, por su valencia, por su discurso, por este tema. Sí, y le deseamos muchos éxitos y mucha salud, sabiendo que estás un poco agripado, ¿sí? Sí, entonces, muchos éxitos y muchas gracias. Muchas gracias a ustedes. Necesito salud por este estado gripal, que pido mil disculpas. Y el agradecido soy yo por la invitación y por que justamente les parezca que puedo brindar algo interesante en esta lucha contra la propaganda antirrusa. Ну, я тоже, с своей стороны, еще раз благодарю за эту возможность, за встречу. Я тоже буду делать все возможное, чтобы противостоять этой пропаганде. Да, и здоровье мне понадобится. Да, спасибо большое. Давайте похлопаем. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое. Sí, огромное спасибо. Кристиан, спасибо еще раз огромное. Виталий, тоже огромное спасибо. Хорошего вечера. Ну, то есть у вас, у Кристиана сейчас утро, у нас вечер, у кого-то даже ночь. Так что спасибо. И очень приятно, что действительно сохраняют память и помнят о подвиге нашей страны в победе над милитаризмом и фашизмом. Спасибо. Muchas gracias. Ну, все получается, Иван? Да. Все, до свидания. До свидания.